И скучно, и грустно, и некому руку подать в минуту душевной невзгоды, желания, чтоб пользы напрасно и вечно желать. А годы проходят, все лучшие годы, любить, но кого же? На время не стоит труда, а вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь, там прошлого нет и следа, и радость, и муки, и все там ничтожно. Что страсти? Ведь рано или поздно их сладкий недуг исчезнет при слове рассудка. И жизнь, как посмотришь с холодным вниманием вокруг, такая пустая и глупая шутка.